Интересное событие. Жаль, что у нас сегодня нет с нами Веры Лебедевой, которая очень умеет хорошо похвалить художника и рассказать всю его подноготную. Вера у нас в отпуске, поэтому я сегодня вместо нее открываю эту выставку. Выставка замечательная, значит, отец Александр второй раз у нас уже в качестве художника. Мы его открыли в 2012 году, была тогда замечательная выставка. Но эта выставка, она уникальна тем, что здесь использованы совершенно другие технологии, которые вот для меня, например, это просто совсем другой мир. Хотя она называется просто аппликация, но то, как может подойти к обычному материалу, меня, конечно, очень удивило и порадовало, что из какого-то обычного рекламного материала можно сделать такие тонкие вещи, которые совсем нас отвлекают от всей суеты и рекламных вещей, которые нас окружают, и дают возможность задуматься минимум о искусстве, максимум о даже более глобальных вещах. Я очень рад, что вы пришли посмотреть на это, и большая вам благодарность за это. Хочу дать микрофон куратору выставки. Это Анна, которая писала релиз и потратила много времени на формирование этой экспозиции и так далее. Здравствуйте, очень приятно вас видеть. Хотела поблагодарить, большое спасибо, что вы пришли. И сказать, что, во-первых, поклон Саду. Если бы не вы, ничего бы сейчас не было. Во-вторых, меня глубоко поразили эти работы, сочетающие византийскую мозаику, русский авангард, иконографию святых. Удивительно. Меня глубоко поразили работы, насколько они окунают в какие-то глубины невероятные. При том, что некоторые, может быть, в чем-то наивные, но настолько глубокие, даже нет слов. Для меня это было очень глубокое переживание. Сама работа с этими композициями. В общем, я очень волнуюсь. Надеюсь. Ваше присутствие меня успокаивает. Спасибо.